Добрый вечер уже, уважаемые коллеги. Во-первых, хочу большое сказать спасибо Сергею и Олегу, потому что я вот сразу понял, что я вот сегодня точно зря сюда попал. Это очень здорово и классные доклады. Меня зовут Роман Жеребов. В компании «Ловит» я занимаюсь продажами систем электронного документооборота, все, что с этим связано, не только там с потоковой работой, все, что окружает электронный документооборот. Моя презентация, мой доклад посвящен, ну и, соответственно, как человек, который занимается продажами, меня всегда интересовало то, каким образом наши заказчики приходят к тому, чтобы вообще начать думать о том, что нужно внедрять сайт. Сейчас рынок таков, что по факту никому объяснять, для чего электронный документооборот нужен, фактически не нужно. Да? Все более-менее крупные компании, у которых реально есть потребность такую систему получить, они уже сами ищут варианты, да, обращаются к лучшим вендорам, начинают проводить какие-то конкурентные процедуры, выбирают, им не нужно объяснять, зачем вам сайт. Но тем не менее, подход к выбору системы, он зачастую очень разный. И это очень интересно посмотреть, как сам заказчик, да, для себя решает, каким образом он будет сайт выбирать. Соответственно, это интересно с точки зрения продаж, потому что кто лучше процесс понимает, у того больше шансов с этим заказчиком заключить интересный контракт, да, сделать интересный проект, интересное внедрение. Но и тем не менее, в этих, скажем так, в этом процессе выбора есть плюсы и минусы, которые нужно понимать для того, чтобы, может быть, даже подсказать заказчику, как лучше поступить, чтобы не ошибиться. В докладе я расскажу о двух таких просто это из моего опыта, может быть, это, конечно, не 100% так, двух типовых вариантах подхода, который применяет заказчик при выборе системы электронного документооборота. Расскажу плюсы и минусы, попробую рассказать, как я в ходе работы с заказчиками стараюсь перейти к процессу выбора, и расскажу о двух кейсах, совсем небольших, это один банк и одна промышленная компания из группы Ростех, где мы свой подход применили, и он был довольно-таки успешный. Начну с самого первого, самого простого подхода, который используют при выборе системы электронного документооборота, это покупка коробочной версии. Коробочная версия в последнее время, я не знаю, в связи с кризисом или еще с чем-то, это стало какой-то просто дичь, на мой взгляд. Если раньше люди прекрасно воспринимали предложение провести нормальный детальный анализ бизнес-процессов, сформировать техническое задание, то сейчас даже ряд крупных компаний, они говорят: давайте мы купим коробку. Во-первых, она дешевая, мы ее можем самостоятельно развернуть. И самое интересное, это психологический аспект, на мой взгляд, вообще ничем не подкрепленный. Эти менеджеры часто говорят: мы на самом деле, если эта коробка дешевая, мы можем ее просто положить на полку, посмотреть другую. Я в своей практике два примера знаю лично, когда одна компания, достаточно крупная, страховая, на 3 раза перебирала систему электронного документооборота, покупая коробки, откладывая в сторону. Пока в конце концов она не пришла к выводу, что все-таки нужно писать какое-то грамотное техническое задание и решать этот вопрос каким-то более системным подходом. Почему коробка заказчиков разочаровывает чаще всего? Хотя, опять же, сейчас в последнее время стараются ее чаще выбирать. Потому что функционал в коробочной версии, он может не соответствовать ожиданиям. Что значит, что не соответствует ожиданиям? Функционал, он просто в коробочной версии жестко зафиксирован чаще всего, и сделать с ним ничего фактически уже нельзя. То есть, смотрит, что написано, есть там входящие, исходящие, еще какие-то функциональные вещи, но по факту доработать коробку самостоятельно или силами другого вендора уже возможности не представляется. Кроме того, коробочная версия достаточно ограничена с точки зрения поддержки. Самое лучшее, что может быть, да, если есть горячая линия, да, у вендора, куда можно позвонить, в лучшем случае рассказать о том, какие ситуации возникают, когда мы эту коробку устанавливаем. Опять же, самая засада заключается в том, что коробку покупают, кладут на полку. Вот пример из практики. Такая, кот в мешке, у меня тут коньячок. Купили коробку, потому что было очень дешево. То есть, когда мы пришли к этому заказчику, мы задали первый вопрос: какая у вас система электронного документооборота? Мы купили коробочную версию, какой компании, какой вендор, неважно. Купили, потому что было очень дешево,
внедрять IT-менеджер планировал самостоятельно, и была допущена такая критическая достаточно ошибка. Решили не показывать совершенно руководство, потому что продукт проходил по достаточно дешевой цене, там, в несколько сотен тысяч рублей. Решили с руководством этот вопрос не согласовать, потому что такая возможность была. Установили, настроили. Когда установили рабочее место руководителя, он сразу сказал, что работать в этой системе не будет. Интерфейс не нравится, я не понимаю, куда вообще здесь нажимать и какие я привык все на бумаге расписывать, сделайте с этим что-нибудь. И третье, пришли жалобы от функциональных пользователей, от канцелярии, которые стали просить различные доработки. Соответственно, в коробочной версии доработки реализовать было нельзя. Нужно было что-то с этим делать. Поэтому коробочная версия, несмотря на то, что есть варианты, которых я расскажу, которые мы пытаемся применять, которые позволяют более к этому подойти и взять лучшее от коробки, тем не менее классическая коробка, на мой взгляд, на рынке, она сейчас фактически не жизнеспособна. И если кто-то из вас выступает в роли заказчика, я прошу вас, с коробкой лучше не ошибаться, потому что если она вам не подойдет, хотя бы по паре параметров, это значит, что вы пользоваться не будете. Вы даже не будете пользоваться как, хранилище документов простое для регистрации и хранения. Второй подход – это такая уже оппозитная точка от коробочного – это заказное решение. То есть это классический вариант, когда мы проводим обследование и пытаемся создать систему, которая максимально удовлетворяет потребностям заказчика, в которой все функциональные процессы настроены именно на те процессы, которые есть в компании, которые требуют написания грамотного технического задания, которые подразумевают под собой определенные приемо-сдаточные испытания, опытную промышленную эксплуатацию. И на выходе мы получаем крутую систему, которую можно масштабировать. Но какие есть проблемы? Классическая проблема очень больших проектов, в которых сразу захотели большого слона съесть сразу, а не по кускам, где захотели реализовать сразу очень много процессов. Такая система может внедряться с таким подходом не один год, но по факту получить достаточно негативный результат именно с точки зрения затраченного времени и ресурсов, который не будет никого удовлетворять. Здесь может быть допущен очень большой ряд различных ошибок, но основными претензиями к заказному решению, скажем так, основным таким негативным моментом является то, что, во-первых, должны быть обязательно у заказчика внутренние компетенции по управлению проектами. Если вы как вендор или вы как компания, которая реализует внедрение, берете на себя все риски управления проектами без привлечения заказчика, заказчик скажет: я в этом ничего не понимал, что вы мне за 2 года наделали за мои безумные за большой бюджет, срочно сделайте все как надо. В итоге из рамок бюджета мы выбиваемся, функциональные рамки много раз пересматриваются, в итоге проект уходит в минус для вас, как для компании, которая это внедряет, и заказчик тоже недоволен. Соответственно, есть и плюсы, то есть такие системы промышленные, они масштабируются на плюс-минус 1000 человек, это вообще не проблема. Туда заводят все возможные процессы. И в целом, такая система, она реально соответствует как раз то, что Сергей рассказывал, концепции цифровой революции, она реально меняет бизнес-процессы заказчика. Реально в лучшую сторону. Все автоматизируется, все начинает работать со штрих-кодами, со сканерами, мы контролируем все все складываем в электронный архив и так далее. Никакой практически бумаги нет, кроме той бумаги, которая у нас должна быть в бумаге, больше никак. Если говорить о том, какой мы для себя подход выработали, когда мы общаемся с заказчиком, то есть когда нам говорят: давайте сразу запустим что-то такое мега громадное, либо когда говорят, что давайте купим коробку. Мы говорим: давайте не будем спешить, исходя из нашей практики, мы знаем, что есть классические процессы, такие как входящие, исходящие, примерно 6 штук. Частично договоры, обязательно операционный архив, обязательно контроль исполнительской дисциплины. Эти процессы, они, как правило, чаще всего, они являются типовыми, то есть фактически не меняются. В контексте выбора платформы изменения возможно где-то добавить одно поле, где-то какую-то еще одну галочку добавить, но не более того. Соответственно, в наших платформах мы сразу преднастраиваем эти процессы для того, чтобы заказчик сразу мог получить ровно те процессы, которые у него, скорее всего, соответствуют тому, что мы заложили.
Как это выражается с точки зрения документации? С точки зрения документации выражается в том, что мы сразу предоставляем готовое техническое задание, с которым заказчик может заранее ознакомиться и посмотреть, каким образом на нашей платформе реализованы вот эти типовые процессы. То есть он сразу снимает риск того, что ему что-то не понравится, он захочет что-то переделать. Он сразу видит, как карточки выглядят, сразу видит, как отчеты выглядят, сразу видит, как процессы выглядят. Соответственно, он сразу может внести какие-то корректировки, либо принять как есть, понимая, что его ждет в дальнейшем, как будет выглядеть система. Не, как скажем, там абстрактный скриншот, что вот у нас есть там, не знаю, карточка договоров, а конкретно карточка договоров для этого проекта. При этом я вот хочу отметить, что заранее подготовленная документация, она в значительной степени снижает стоимость проекта, то есть она позволяет заказчику экономить свои деньги, потому что этап формирования технического задания и обследования достаточно трудозатратный этап, который в крупных серьезных проектах всегда есть, и без него вообще пройти никак нельзя. Помимо этого, мы подготавливаем инструкции пользователя, инструкции для администратора и документы для проведения испытаний. Соответственно, на основе документов о проведении испытаний можно заранее посмотреть, как система вообще принимать. Да, она устраивает, нас не устраивает, как мы поймем, что система будет работать. С точки зрения функционального наполнения, действительно, есть большое количество функций, которые в системе электронного документооборота можно реализовать. Момент здесь следующий. В каждой системе есть ядро, которое чаще всего не меняется. И в каждой системе есть часть, которую можно кастомизировать. Соответственно, важно выбирать именно ту платформу, которая в себе несет гораздо больший потенциал для кастомизации. Фактически сейчас наиболее крупные российские компании, российские вендоры, они уже движутся в сторону крупнейших западных вендоров, которые фактически где-то на 80% могут свою систему кастомизировать. И на самом деле сам голый сет, да, как есть, он уже не такой интересный, как система, которую можно кастомизировать. Соответственно, наши платформы, они максимально, могут быть максимально кастомизированы. Перечисленные здесь процессы могут быть автоматизированы в среде LandDocs, либо в средах OpenText, который применяет Line. Небольшие два кейса по поводу того, как мы этот подход применяли, подход золотой середины. Значит, первый кейс – это промышленная компания, входящая в группу Ростех, это НПО «Энергомаш». Там, на самом деле, задача стояла очень простая. Были два фактора, которые требовали пересмотра решения, как мы будем вообще жить в системе электронного документооборота. Первое – это то, что система, которую внедряли на SharePoint, ее внедряли, она, в общем, совершенно не взлетела, потратили примерно 70% бюджета, то есть на перевнедрение осталось 30%. И второй момент – были крайне сжатые сроки. Когда обратились к нам, мы решили попробовать, собственно говоря, техническое задание сразу передать и всю документацию по базовому нашему решению. Как первый, так скажем, первый случай, когда заказчик сразу сказал, что в принципе это все устраивает, техническое задание нормальное, нужно пару, скажем так, изменений внести, но эти изменения, они фактически были не критические, это можно было сделать буквально за 1-2 дня, и в итоге по факту мы вложенные сроки внедрили систему, которая затем, уже было заложено несколько этапов на ее развитие, потому что в ходе внедрения мы для себя определили определенные ключевые точки, по которым систему будем дальше развивать. Что является особенностью и отличием просто от обычной коробки, потому что обычную коробку, скорее всего, вам функцию уже дополнительно добавить не получится. Если мы берем базовое решение в нашем базовом функционале, ее потом можно уже докручивать так, как вы хотите. И второй кейс – это кейс в банке, это банк «Российский капитал», где задача была немножко другая, но схожая. Там очень долго выбирали систему электронного документооборота, примерно год. За это время присмотрели всех возможных вендоров. В общем, почему-то никого ничего не устраивало, то денег было много, то функции были не те. После того, как мы разобрали список хотелок этого банка, мы поняли, что сделать это все за раз фактически нереально. Поэтому мы определили, что мы берем 6 ключевых процессов, внедряем систему как можно быстрее as-is, и в дальнейшем формируем детальный план по тому, как мы будем эти хотелки превращать в реальные работающие функции, разбив внедрение системы на большое количество этапов.
Вот, по факту, что мы получили? Мы снизили риски банка и затраты на внедрение СЭК, потому что, почему они так долго выбирали, в том числе и потому, что за вот весь объем работ, который там на рынке просили, у них все равно не было уверенности, что это все заработает, потому что слишком был большой объем работ, слишком большой скоп проекта. Соответственно, когда они внедрили базовое решение на платформе Landox, они увидели, что система работает, что пользователи работают, что есть положительная пользователя обратная связь в части того, как систему нужно доработать, чтобы, скажем так, еще больше привести к тому, как процессы выглядят в банке. И, соответственно, план развития системы удовлетворял всех, там, и IT-службу, и функциональных пользователей, и нас, как людей, которые в систему должны были внедрять. То есть, резюмируя, хотел бы сказать, что важно все-таки, работая с заказчиком, понимать, как он хочет систему внедрять, но при этом не идти у него на поводу, потому что зачастую вот эти риски, которые заказчик увидит, они могут привести к тому, что проект будет заморожен. На нашей практике было много случаев, вот я лично там в ряде заказчиков видел, когда у заказчика стоит какая-то мощная система, современная российская, да, которая используется исключительно как хранилка документов, когда документы регистрируются и просто туда складываются, больше ни для чего. На мой вопрос, почему так получилось, сказали, что хотели просто купить коробку. Просто глупость, на мой взгляд, использовать такие мощные промышленные системы только для хранения. Соответственно, важно то, каким подходом пользуется заказчик. Все, спасибо за внимание. Вопросы, пожалуйста. У меня вопрос есть. Да. Вы вообще организуете референс-визиты к своим клиентам, которые уже какое-то время функционируют в системе, чтобы ваши потенциальные клиенты могли просто посмотреть вообще? Да, конечно, референс-визиты. Можно список составить наших заказчиков и по референсным визитам повезить, безусловно. Еще на самом деле такой вопрос я задавал одному сегодняшнему участнику. Все говорят про успешный кейс, а неуспешный кейс. Есть неуспешный кейс. Причем этот неуспешный кейс, он единственное, что можно я заказчика называть не буду. Да, но неуспешный кейс был ровно такой же, но наоборот. Так как система Landox в Ланите существует с 98 года примерно, а я в Ланите работаю там не более 3 лет, то есть фактически я порой иду по следам внедрений былых, скажем так, еще когда наша система была там версии 2, и как сейчас там 3.7, например. Вот. Суть была в том, что в одной страховой компании нашим заказчик был внедрен Landox, и они нам позвонили и сказали: слушайте, придите, сделайте, у нас система не работает. Когда мы туда пришли, выяснили, что они очень давно купили просто у нас дистрибутив, сами сказали, что мы его сами внедрим, нашли человека, который, в принципе, владел навыками разработки в среде Landox. Сейчас там, безусловно, уже есть там свои конструкторы, но раньше там требовалось определенные навыки программирования, которые у него были. Он сам написал огромное количество карточек и много еще чего, но у него не хватило, там, я уж не знаю, там, какого-то административного ресурса для того, чтобы заработали реальные процессы. То есть не просто как хранилка входящих документов, а реально, например, процесс согласования там, служебных записок, процесс согласования договоров. И по факту мы вынуждены были перевнедрять собственную систему. И вот на тот момент, когда мы продавали, я считаю, что это был неправильный как раз выбор подхода. То есть мы посчитали, что достаточно продать лицензию, достаточно продать дистрибутив, а заказчик пусть все сделает сам. И это было в корне неверно, привело к тому, что заказчик имел возможность потом выбрать совершенно другого вендора и сказать, что наша платформа его требованиям не соответствует. Спасибо. Да? В целом, функционал, я сегодня задал вопрос, не теряем надежды получить ответ на вопрос по поводу хранения информации, потому что система, если у вас в системе реализована какая-то аналитика, то есть по процессам, скорее всего, так и есть. То есть вы можете выстраивать, наверное, аналитику по поводу скорости выполнения задач, по поводу активности, то есть как пользователя в системе. Все это требует определенных логов, то есть для сохранения информации, сохранения документов. Как вы администрируете эту информацию, как вы храните ее, как вы ее разделяете в базе данных, и самое главное, через продолжительный период времени, каким образом вы возвращаетесь к этой информации и можете удалить какую-то часть отсюда. Эта информация касается вот именно процессов, да, то есть workflow. Вся информация, которая к workflow имела то или иное отношение, это шаблоны документов, это информация в контексте, которая видена, это даже та информация, которая была в рамках процесса загружена дополнительно, там какие-то фотографии, подтверждающие документы и так далее.
Это на самом деле не маленький объем. То есть как... Ну, вы знаете, для меня достаточно сложный, честно скажу, вопрос. Я могу сказать, тут, как бы технически большая составляющая, вот, как хранятся вещи, связанные с самим workflow. Я, наверное, сейчас вам не отвечу, мне нужно будет узнать. Но то, что касается хранения самих документов, то это классический, мне кажется, вариант. То есть у нас есть база данных, в котором в табличной форме хранятся реквизиты документов, то есть именно то, из чего состоят карточки документов. Вот, соответственно, файлы хранятся отдельно в файловом хранилище. Между этими вещами есть как бы связь. Вот. Я знаю, что есть системы, где все хранится в базе, но, на мой взгляд, не совсем это здорово. Вот. У нас вот это хранится все раздельно. Еще один вопрос. Еще один вопрос по поводу связи. То есть сейчас мы видим, что разные системы, то есть в том числе ERP-системы, Workflow, BPM-системы, да, они, по сути, обладая вот этот движок Workflow, они, по сути, выполняют одни и те же задачи. В чем вы видите преимущество системы электронного документа над другими системами? Вообще при выборе какими-то построения бизнес-процессов. Почему не BPM? Почему не ERP? Почему не BPM? Могу сказать, что, например, часто пытаются в сет запихнуть что-то связанное с финансами, и это как раз особенность электронного документного оборота, что системы не могут обрабатывать табличные различные значения. Поэтому все-таки сет — это система, которая заточена на свои специфичные функции. Почему не BPM? Даже если мы возьмем, к примеру, Microsoft, они позиционируют себя как CRM-систему, но у них на наименовании BPM онлайн, который имеет тоже свой движок бизнес-процессов, который тоже предоставляет клиентам workflow. Да, то есть где это разница? Я думаю, здесь еще вопрос гибкости настройки. Вопрос в том, насколько гибко можно настраивать те или иные решения. Потому что возможно, что в какой-то части электронный документооборот будет не столь эффективен, либо BPM не может настолько эффективно отработать процессы, которые классически являются для электронного документооборота. То есть, мне кажется, многие вещи в сет, это уже так получается для этих систем чересчур сложно. Хотя их делают, но все равно это не самый лучший инструмент. Не все сеты, кстати. Есть, например, есть импортные платформы, которые изначально позиционируются как системы для управления контентом, ECM. И эти системы, они действительно могут вообще все. То есть там эти все локальные BPM решения, они просто покупаются такой компанией, например, там OpenText, или OpenText сейчас купил уже документов. Фактически там есть свой движок BPM. И там, я уверен, что нет ничего, чтобы в OpenText с точки зрения BPM нельзя было бы реализовать по отношению к каким-то специализированным платформам BPM. Но практика российского рынка, в моем понимании, она такова, что большинство российских систем, они все-таки растут из классических процессов, например, канцелярии, ОРД и так далее. И здесь уже возникает вопрос, действительно можно реализовать полноценное управление процессами, либо есть какие-то процессы, которые нужно вынести в рамки отдельной системы. Честно не могу сказать, какая самая лучшая. Знаю, что там OpenText, на нем можно вообще все, что угодно написать. Есть свой язык для написания этих процессов и так далее. Как-то так. Спасибо. Все? Спасибо большое. Спасибо, Роман.